Thank you.
Не понимаю,
Отец! Так значит, ты не жена Бонни,
Значит, ты... Не графиня? Нет. Я только Сильварес. Но если бы я захотела, эти 8 недель истекают только сегодня вечером. Суду свою сдержать я желаю, подписан контракт, его подтверждаю, слово мое всегда неизменно стоит. Oh,
куда мне плащ не угодить. И незаметно нам проходит наша жизнь, но вот я встретил свою мечту. Все годы эти видел я что. Но если в жизни у тебя было бы что, то жизнь твою не горь, уже так не Шансонетка Соловей. И я еще жив. Ты мне друг? Друг. Почему ты мне раньше об этом не сказал? А ты мне друг, Леро. Почему же ты раньше не спросил? Эй, я сейчас в таком состоянии готов убить тебя. Удерел. Не убивай меня, Лео. Я еще не выпью всех твоих запасов шампанского. Боже мой, моя жена Соловей. Вот прилетел мой Соловушка. Где мой сын Дедка? Что? Соловушка прилетел мой. Я тебе сейчас скажу одно слово, от которого у тебя заболит не только печень, но и селезень. Соловей! Так значит, это правда, что я женился на Примадонне Варите? Теперь я начинаю понимать своего сына. Над ним же тяготеет наследственность. Боже мой, мое родословное дерево, где его можно спилить на доски и сколотить эстраду для кафе Шантана. Соловей! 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 Да! Соловей! И горжусь этим! Позовите, пожалуйста, Эдвин.
Почему у тебя так дрожит голос? Почему ты такой бледный? И что, ты не можешь забыть сильный? Подожди, положи револьвер, ты же еще так молод! Ой, Эдвин! Не надо, ты же меня еще попадешь! Дай мне поговорить с ним! Эдвин, Сири, вот здесь! Дай! Что ей передать? Ну что, я люблю его! Так, подожди. Что, Сильва тебя любит? Уверяю тебя. Скажи, пожалуйста, она не может... Я не могу жить без тебя. Она не может жить без тебя. Эдвин, скажи, пожалуйста, что ей передать? Передай ей, что я люблю ее больше жизни. Мне кажется, он действительно подошел к телефону. Когда захочешь. Пойдем. В моем роду был один соловей. Теперь их будет два.